Для чего я пришла на студию первая? А для того, чтобы вам показать, что до меня пришло. Итак, что у нас тут? Посылочка. Зараз быстренько Так, так, так. Ммм, девочки, смотри, идеально красотишка. Так, что у нас тут? У нас тут новый коллекцион от Виктории Авдеевой. Да, да. Пришла осень. Она все-таки пришла. Та осень. Но мы, мы до нее готовы. Благодаря Виктории Авдеевой мы готовы до этой осени. Ну, начнем по порядку. Значит, у нас номер 009. Это базули? Девочки, это базуля чайная роза, ну я ее так назову. Я все думала лаки, а это базульки такой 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 помаранчево такой спокойный такой чуть-чуть срезиной такой. Ой какая красотишка, а 003, девочки и они густые, они на ели Ну оно вообще на тече. От Слово совсем. Вот, вот такой нежный такой 002, ой такой, ой, девочки голубенькие такой нежный такой, а легкая а, такой лё, значит, а, легким дотиком чуть-чуть сюда копнули небо. Да, 0,05, такой жовтенький, бачу, бачу, жовтенький, жовтенький. И он такой э, на любителя, такой очень грязно-жовтый. Чуть-чуть а может быть лайма тут. Ну, посмотрим на нифтиках. Вы знаете, да, что на нифтиках совсем другое дело. От слова совсем. Это называется Golden Palm Camouflage, Golden, Golden Palm Base. Вот, 0,07, а это уже такие э, жовтые такой такой ну это все тепленькие такие такие теплые а, оттеночки такие красотулечки оттеночки десяточка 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 тоже такой вот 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 телесно я не знаю может как-то так назвать песочек такой 0,7 девочки что-то зелененькое. да бутылочный о это бутылочный кто любитель таких вот вот базы что такое база да пивпозори присутствует. базуля она дает такую вот стеклянность вот такую вот Фялочка така, ось осіння фялочка, да. Да-да-да. І дин да, 001. Оце холодний молочний. У мене є гель молочний холодний. От от-от туди, вот От это вот вот до того. Что, девочки, есть разные. Да, з різними своїми, какими-то побажаннями, з різними вкусами. І вот для того, щоб у вас на любое побажання було була, була по літра, значить, должно бути і тепле, і холодне, і пиврозори. И все цвета радуги. Значит, что? Значит, то, что надо. Быстренько бежать на сайт Виктории Авдеевы. Целую сессию замовлять, Всего-всего 10 штучек. Так, 10 штучек. И они все разные. А это что? А это значит разнообразие. Нет такого, что один чуть-чуть как-то там отличается от другого. Вот. Так что, я я довольна. Дякую Виктория Авдееве за такой э, супер-был, супер-был коллекшн. Все. Всем дякую.